Ну, вот, во-первых, да, первый вопрос, когда мы говорим о том, что есть экологические проблемы, да, мы каким образом понимаем, есть они или нет, на что мы смотрим? Ведь тоже, когда мы говорим о глобальной рамке, о глобальном контексте, это одно. Но как только мы смотрим на территорию своего местного сообщества и семьи, да, своей жизни, где мы там, видим мы там экологические проблемы или нет, и как мы можем их увидеть, как мы можем их оценить и так далее. И понятно, что большинство информации мы получаем из прессы, общения с людьми и так далее. Но я хотела заострить ваше внимание вот на чем, что зачастую ухудшение состояния окружающей среды можно видеть через саму же природу, то есть через живые организмы. И второй момент, который для нас не менее важен, необходимо все время смотреть и на состояние собственного самочувствия, и на состояние самочувствия людей в местном сообществе, потому что первые тревожные симптомы, да, и некоторые тенденции, они проявляются сначала недостаточно явно, но если вы научитесь видеть некоторые, ну, как я уже сказала, симптомы экологических проблем, вы сможете их предупреждать и сможете заранее предпринимать какие-то меры, которые позволили бы не допустить осложнения и более опасных тенденций. Да? И вот один из примеров, который я хотела привести, и мы вам раздадим подобного, вот эти материалы, это метод биоиндикации. Что это значит? Собственно, основан он на том, что чтобы мы все с вами могли сфокусировать взгляд на природу, да, и посмотреть на ее сигналы. Вот обратите внимание, это просто как пример, когда по организмам, которые обитают в воде, мы можем определить качество этой воды. Вот первый блок, да, это чистая вода, то есть организмы, которые обитают в чистой воде, их достаточно много, если вы видите их, вы не падайте в обморок, несмотря на то, что они выглядят, может быть, не самым аппетитным образом, но они показывают, что эта вода хорошая, да, то есть по химическому составу она достаточно, она приемлема, но ее в любом случае нужно кипятить, да, потому что мало ли что. То есть они не показывают бактериологическое загрязнение. Химическое, да. Теперь следующий столбик, да, когда меняется состав насекомых, меняется состав организмов, которые живут в воде, и они нам сразу показывают изменение качества воды. То есть, соответственно, вода начинает меняться, повышается нитратное загрязнение, и тут нужно насторожиться. И когда вы не видите организмов, которые живут в воде, или вот видите вон те, то ни в коем случае ее не пейте, потому что это точно вода, которая достаточно грязная с химической точки зрения. Угу. Ну, то есть эти определители вы получите, вы сможете использовать это в вашем повседневном опыте. Другая некоторая рамочка – это, обратите внимание, виды индикаторы состояния, ну, в данном случае орехоплодовых лесов, тоже как пример, но существует достаточно много видов индикаторов, которые позволяют нам определить, в каком состоянии находится экосистема. Экосистема ведь точно так же, как и наш организм. Она может расти, может болеть в какой-то момент, да, и извините, помирать. Но вот если мы видим, как это определить, у нас это достаточно ясно, температура, там, понос и все остальное. Вот как определить, когда естественная экосистема начинает болеть, что это значит? А мы сразу видим виды растений, которые начинают размножаться в большом количестве, и это показатель того, что наше антропогенное воздействие, то есть воздействие человека на экосистему, оно превышает некоторые лимиты, и нужно предпринимать какие-то действия для того, чтобы дать ей восстановиться. И это вы тоже можете посмотреть дальше. Ага. И вот сегодня уже тоже касались вопроса рисков. И, собственно, почему важно нам с вами знать, что вот это появляется экологическая проблема. Потому что действительно наше общество устроено таким образом, что производство благ практически всегда сопровождается производством рисков. И мы с вами, как говорил уже Володя, мы с вами соглашаемся с большинством из этих рисков. Более того, риски приобретают новые формы, новые виды, да, то есть если раньше, вы все знаете поговорку, кто не рискует, тот не пьет шампанского, да, то есть риск в данном случае связан с некоторой такой мужественностью, да, мушкетерами и так далее. Но сейчас вот этот образ риска, он принципиально меняется,
потому что появляются новые риски, которые мы не воспринимаем с вами нашими органами чувств. Мы не можем их почувствовать ни вкуса, ни запаха, ни кожи, ничего. Радиацию мы не можем чувствовать, но при этом она является достаточно реальной и воздействует очень негативно на наш организм. Хотя вот вы знаете, буквально после печально известных событий на Фукусиме, дискурс по поводу радиации был достаточно широко представлен, по крайней мере, в российской прессе. И вот я видела одну из передач, где две позиции, и они очень активно обсуждали вопрос, а насколько вообще радиация действительно влияет негативно на организм. И человек, который представился ликвидатором Чернобыльской аварии и так далее, очень холено выглядел в прекрасном белом костюме, говорил: да что вы, радиация даже полезна, это очень хорошо, и зря вот вы так думаете. Ну, конечно, если мы будем смотреть с точки зрения вот появления там Люди Икс, да, там, конечно, вот таких мутаций, да, наверное, можно так сказать, но это заблуждение, ни в коем случае. Таким образом нельзя относиться к этим рискам. Второй момент, что вот и дискуссии по поводу разного рода рисков, они появляются, потому что мы не можем знать точно, да, для нас политическое значение приобретают воспринимающие органы науки, да, опять же, и некоторые трактовки, и мы все время с вами живем в мире вот этих вот трактовок. Вот не так давно в Бишкеке была проведена конференция по асбесту, где тоже были представлены две позиции. Да? То есть одни говорили о том, что асбест крайне опасен, и он вызывает опасные заболевания, рак легких и так далее. А другие говорили, что да нет, вот есть специфические виды асбеста, которые ничего подобного не вызывают, и можно прекрасно, собственно, их использовать. Вот какой ответ в этой ситуации можно найти? Ответ один – принцип предосторожности. То есть если есть какой-то потенциал у этого вещества или у этого явления вызывать негативные, что-то негативное для нашей жизни, для жизни естественных экосистем, значит необходимо больше все-таки округлять в сторону экологической опасности. Да? И вот эта презумпция экологической опасности, она существует и в нашем законодательстве, и в законодательстве, насколько я знаю, других стран Центральной Азии. Угу. Ну и вот мы уже начали говорить о правах, да? То есть на сегодняшний день выделяют достаточно большой спектр прав, экологических прав человека, и отличает экологические права человека от всех других, это то, что вводится, вот в этом дискурсе международном вводится новый объект, вернее новый субъект, это права будущих поколений, о чем вот говорил Володя. Ага. И вот права человека, экологические права человека, они тоже имели свою историю. И понятно, что даже в начале этого века никто о них не говорил, не упоминал, и совершенно это не было в фаворе и в фокусе у как международного сообщества, так и юристов и так далее. Уже говорили о том, что в 70-е годы была конференция в Стокгольме, начался бурный процесс, и человечество и цивилизация начали на себе ощущать первые изменения негативные, которые касались и ресурсов, и климата, и так далее. И вот тогда появляется дискуссия о том, что есть некоторые средовые вещи, которые необходимы, без учета которых невозможна реализация всех других прав. А это права предыдущих двух поколений, да, то есть первое поколение – гражданские права, второе поколение – это социальные права. Так вот, ни о гражданских, ни о политических правах, очень сложно говорить о них, если человек живет в крайне сложной экологической ситуации, да, или в ситуации военного конфликта. Угу. И таким образом выделяют на сегодняшний момент третье поколение прав человека, и его называют коллективные права. Вот здесь вот обратите внимание, две картинки. Вот эта женщина, это Симона де Бувуар. Эта женщина, она автор книги «Второй пол» и автор такого известного выражения, что женщинами не рождаются, а женщинами становятся. Да, это она. И почему я привела ее здесь? Да потому что гендерные права, права этнических меньшинств, религиозные и так далее, это все тоже коллективные права.
потому что именно таким образом происходит дискриминация. Мы ведь не выбираем, кем мы рождаемся, женщиной или там, я не знаю, человеком определенного этноса, определенной расы и так далее, да? В том числе и здоровье зачастую часто не зависит непосредственно от нас. Но именно по этим характеристикам общество часто дискриминирует те или иные группы. И вот дискуссия по этому поводу, она тоже стала некоторой базой для появления вот этих вот прав третьего поколения или коллективный прав. Вот эту фотографию дал Владимир Кротенко, который был в Йоханнесбурге. Это был саммит по окружающей среде в 2002 году, и это была акция, которая называлась «Услышьте наш голос». То есть это происходило в Африке, и близлежащие населенные пункты попросили сделать большие фигуры из папье-маше в рост человека, которые потом поставили на большой площади. И вы видите вот сзади вот эта вот фигура большого техногенного такого монстра, да? Это образ транснациональных корпораций, которые фактически реализуют свои политики, не слыша голос людей с мест, вот этих коллективов, да, о которых идет речь, да, то есть чьи права ущемляются. Услышьте наш голос, говорят они, да, поменяйте мир, надо что-то делать, потому что вот существующая ситуация крайне негативно может отразиться не только на нас с вами, но и на наших будущих поколениях. Угу. Ну и то, что сегодня Владимир говорил, что право жить должно быть и у природы. Без этого права нет возможности реализации наших с вами прав на жизнь. Угу. Дальше. И один из инструментов международных – это инструмент Орхусской конвенции. Он для нас крайне важен. Почему? Потому что он задает 3 важных права, которые позволяют нам включаться в систему принятия решений и, соответственно, изменения вот этих дисбалансов, которые существуют. Первое – это доступ к информации, доступ к участию в принятии решений на разных уровнях, и в том числе на международном. Поэтому вот здесь я вам просто рекомендую, знакомьтесь с этой конвенцией. Узбекистан, по-моему, только не является стороной конвенции, а Таджикистан, Казахстан, Кыргызстан – это стороны этой конвенции, и встреча сторон будет вот совершенно скоро, в конце этого месяца. Угу. Существует множество форм участия, но мы с вами, как представители гражданского общества, должны их дифференцировать, потому что они принципиально отличаются между собой. В каком плане? То есть существует просто такой способ, как распространение информации. Когда нам говорят о том, что есть какая-то проблема, вы можете принять участие, можете дать свои комментарии, а можете и нет. Это не является участием, это некое манипулирование, да? И мы должны это понимать. Участие или вот верхние блоки, да, гражданский контроль, совместное планирование появляется только тогда, когда мы совместно с государственными органами можем формулировать проблему, можем формулировать повестку дня. Да? То есть и потому что зачастую мы находимся в их образе представления о проблеме, а это часто не является эффективным. Ну и все остальные инициативы государства, мы имеем право в них участвовать, и нужно просто про это знать, помнить и обязательно использовать. Угу. Вот теперь, что мы можем предпринимать, что мы можем делать своими руками? Да? То есть нам необходимо думать глобально. Но нам важно действовать локально, то есть важно действовать в рамках наших конкретных местных сообществ. Вот обратите внимание, пример озера Иссык-Куль. Да, вот этот вот плакат, это Иссык-Куль, и внизу, может быть, не сильно хорошо видно, 2 слова я объясню. Вокруг Иссык-Куля существует, где-то уже существовало, но существует, некоторое кольцо облепиховых зарослей. Это кольцо, оно часто досаждает ужасно туристам и тем, кто строит пансионаты и так далее. И на сегодняшний день происходит изменение ландшафта, да, изменение в том числе биоразнообразия. Если мы приезжаем в очень дорогие пансионаты, мы видим, что от этих облепиховых зарослей не осталось ничего, но при этом существуют прекрасные клумбы, самые вот чудесные, и таким образом происходит воспроизводство европейских моделей ландшафтов, да, что вот, это как в Европе, и это классно. Ничего подобного. Когда происходит вот эта подмена, мы теряем уникальный механизм экологического фильтра. То есть, когда вот эти облепиховые заросли, мы же знаем, да, что озеро Иссык-Куль, оно в чаше, все реки стекают, ни одна не вытекает. И каким образом огромное количество времени этому озеру удавалось оставаться чистым?
Потому что вот это кольцо, оно, обеспечивая фильтрацию воды, той, которая стекала и прибрежной, позволяет очищать озеро. То есть без специфических септиков, канализации и всего остального оно позволяло вот очень много времени поддерживать чистоту озера. Сегодня, когда становится их все меньше и меньше с каждым днем, в угоду экономическому развитию и без учета вот этих вещей мы просто рискуем потерять озеро, если мы это не остановим. Соответственно, что мы можем делать? Да просто сохранять эти, то есть создавать некие микрозаповедники и так далее, особенно те, кто живет недалеко от озера, сохранять эти комплексы. Более того, вот этот механизм работает не только в озере Иссык-Куль, а во всех других водоемах, больших вот, озерах в Центральной Азии. Поэтому вот подобную модель вы можете использовать и в других местах. Угу. Мы знаем все про Красную книгу, о том, что существует. И с каждым годом, к сожалению, она увеличивается в объеме, увеличивается количество видов, которые попадают туда. Но мы с вами можем сделать вклад в то, чтобы остановить увеличение видов, которые попадают в этот печальный список. Каким образом? Очень простыми действиями. Если мы встречаем различные краснокнижные виды, да, ну, первое, надо их понять, кто это такие, посмотреть, ознакомиться. Если мы их видим, хорошо бы их не лихорадочно заготавливать, да, и дарить любимым женщинам, мужчинам вот эти краснокнижные виды и говорить, что вот это я тебя так люблю, что дарю там прекрасную Юнону. А наоборот, стараться не трогать это, ну, может быть, наоборот, привести девушку и вот полюбоваться вместе. Это, наверное, будет даже лучший ход. Да, и вот следующий момент – это посадить, да, посадить и обратите внимание, создавать микрозаповедники, то есть в радиусе 50 метров стараться, ну, не нарушать эти места, да, и так далее. Но вот вы все получите эту презентацию и сможете вот это вот прочитать и увидеть. Ага. Вот обратите внимание, пойменные леса, они для нас стратегически важны для Центральной Азии, потому что они уменьшают скорость стока воды, да, то есть они позволяют распределять воду то есть, соответственно, если скорость воды у нас уменьшается, скорость стока, у нас уменьшается количество чрезвычайных ситуаций, которые бывают, да, и так далее, уменьшается и так далее. Вот, то есть их нужно сохранять, нужно сажать, и вот обратите внимание, нужно между вот этими посадками создавать некоторые коридоры, потому что тварюшки, которые живут в этом лесу, им важно перебежать в тот, да, то есть и в этом, ну, это простейшими вещами. Вот это важно делать. Тоже смотрите, читайте, публикации эти все вам будут доступны. Угу. Мы уже говорили про переход к солнечной экономике, и мы с вами все можем это делать. Просто взять, поставить дома что-нибудь или использовать, например, солнечные печи, нагревать воду летом за счет солнца и так далее, ну, ветра и так далее и тому подобное. Угу. А вот это вот примеры акций, которые делали не в наших странах, но в Европе. Обратите внимание, вот несколько, ну, мне просто они ужасно нравятся, поэтому я решила с вами ими поделиться. Мы сегодня говорили про общество перепотребления. Посмотрите на нижнюю скамейку. Вот такого рода акции делали для того, чтобы привлечь внимание людей именно к вот вопросам перепотребления, что бери только столько, сколько тебе нужно. Вот перед этим, видите, в первые две картины по аллее были расположены с одной стороны большущие фотографии животных, а с другой стороны не менее большие фотографии стрелков, да, то есть это акция против охоты. И вот возле животных были вот эти маленькие дырочки, ну, как будто от пуль. И человек, когда проходил по вот этой аллее, ну, вы представляете, да, ощущение, когда вы между пушкой и целью. И вот это вот ощущение заставляло многих людей, может быть, более чутко реагировать на вопросы спортивной, трофейной охоты, которая, к сожалению, часто приводит к вымиранию видов. Вот сверху это вопросы, это попытка привлечь внимание к вырубке зеленых насаждений в городах. Это стикеры, большие стикеры, которые клеились на асфальты. То есть здесь могли бы быть деревья, да, и их спилили. И вот это вот количество, их достаточно много было разложено по городу, что вот обратите внимание, здесь и здесь не стало деревьев. Ну, кстати, вот для нас, для Бишкека это очень важная тоже проблема,
которая, ну, я думаю, что и для многих центральноазиатских городов, с учетом там уплотнительных застроек и так далее, это важно. Угу. Вот эти акции проводят ВВФ России, сертификат удачи, или здесь речь идет о том, что если какая-то организация или человек делает определенный взнос, он может усыновить тигра. Ну, то есть тигра называют так, как он хочет, и ему выдается вот такой сертификат удачи. Или точно так же сертификат хранителя леса. То есть если вы жертвуете какую-то сумму на сохранение лесов, ну, здесь речь идет о российских лесах, вам выдается сертификат и вот такое маленькое войлочное дерево. То есть фактически, ну, это очень простые акции, но они позволяют вовлекать людей, позволяют повышать чувствительность и решать какие-то проблемы. Угу. Ну и последнее, на чем я хотела остановить свое внимание, это на том, что вот уже сейчас вы можете принимать участие в работе, в реализации гражданских инициатив в сфере охраны окружающей среды. На уровне Центральной Азии работает сеть, Центральноазиатская молодежная экологическая сеть, которая работает во всех странах Центральной Азии. У сети есть сайт www.kayen.org. Она была создана в 2006 году, и уже достаточно много активистов, более 1000, но это я говорю приблизительно, потому что в Туркмении там отрядами в эту сеть входили люди, и на самом деле их очень много. И здесь можно знакомиться на этом сайте с инициативами, вливаться, включаться и работать совместно с теми ребятами, которые уже имеют опыт и которые постоянно что-то организуют. Вот буквально недавно, 5 июня, у нас в Бишкеке было большое мероприятие, посвященное Дню охраны окружающей среды, и тогда мы хорошо, да, отмечали его, как-то так танцевали, и, собственно, был флешмоб, и была тоже попытка привлечь активистов, привлечь людей к тому, а что можно, к вопросам окружающей среды и к тому, что можно работать вместе. Для вас будут представлены, вот там же будут лежать вот такие, правда, черно-белые бумажки, это заявление о вступлении в сеть, кыргызстанскую в данном случае сеть. Если вы представители других стран, заходите на сайт, и там можно точно так же писать заявление, списываться с координаторами и становиться частью вот этих вот больших процессов, которые происходят на уровне Центральной Азии. Да, ну вы можете взять здесь и знакомиться даже те, кто из других стран. Угу. Да, вот такая заявка, вот вы можете заполнять даже здесь, а мы можем передавать потом вашим координаторам в других странах. Ага, да, ну и вот она вот так вот прекрасно выглядит. Угу. Дальше. Ну вот и все, что я вам хотела сказать. Спасибо.